Там смотри, что будет. Будут выключатель. То есть смотри, ты когда заходишь в комнату, да, Вот давай, ты включил давай свет. воспроизведем. Я захожу в комнату. К примеру, вот я гость, я говорю, привет. Да. Я захожу, и я вижу, что сразу первое. Так, ты можешь включатель. включить здесь свет, подойти сюда, к тумбочке, да, то есть лечь на кровать спокойно, да, полежал, посмотрел телевизор и не вставая туда до выхода, чтобы выключить, отсюда выключить освещение. То есть это называется проходной выключатель. То есть светом я могу управлять С разных точек, да. То есть как с этого края, так и с этого края. Классно. В принципе, здесь все. Пройдем давай дальше. Покажу большую нашу кухню-гостиную. Идем.